Всем привет, друзья! Сегодня клиент из Кокшетау приобрел у нас Сиатан 30 на дистанции, который мы будем сегодня тестировать. На данный мотор идет гарантия 3 года. Все данные об этом моторе будут записаны в сервисную книжку. Давайте попробуем провести запуск мотора. Мотор идет без румпеля, идет он с проводами под дистанцию. Мотор запустился, правда не с первого раза, тяжелый большой мотор, скорости включаются. И все, мотор можно отправлять клиенту.